Да благословит вас Господь, Андрей, и вашу команду. Слава Богу за реки воды живой. Спасибо Богу, что вы есть. С радостью жду слова от Господа, которое Он говорит через вас. Наталья, Украина, Киев. Спасибо тебе, Андрей. Пусть Господь еще больше укрепит тебя в твоем хождении перед Ним и в твоем служении. Твои проповеди уже более 2 лет поддерживают меня и питают. А твой крик долетел до Москвы. Не сбавляй обороты, Виктор, Москва. Спасибо Господу за вас, Андрей. Недавно я узнала о вас и о вашей мощной вере. Сказать честно, мой дух радовался. Есть человек, который несет Бога живого, сопровождающего чудеса и знамения. И мне очень хочется иметь такую же веру, как и ваша, и стать такой же, как и вы, живой, несущий Бога. Да благословит вас Господь. Спасибо за Ира.